А теперь мне расскажите, в котором году вы венчались? Это где-то в 1946. Это конец войны, да? А вы были на войне? Был. И где воевали? Я на фронт не попал уже. Угу. Молодым взяли, да? Да. Уже до Берлина на нас погрузили на, на, на Берлин, да, пополнение. И Не на дороге война кончилась. Ясно. А вы жену где себе нашли? А тут у деревни. Тут деревни ждала вас, да, после возвращения? <laughs> да. Говорил, тогда был дефицит мужиков, говорили, да, мало было таких, которые Чему с войны... Ну, хватало. Хватало? Да. <laughs> ну, понятно. Вот тогда и мужиков, и и девчат было, и хлопцев было. А вот вы вас сватали или вы сами себе нашли? Как? Сватали вас или вас, вы сами себе жену нашли? Как вот это было? Ну, как, ну... Послал сестру, попытал, чи позже, да пошли вечером сватли. Да, уже все. <Project> <Lightning> <sharp sanit> <politik> и большая свадьба была ваша? Ну, свадьба была, у бараны шеншались, на конях ездили. Да. На, на вазах ездили венчаться. ясно и на заповеди ездили давать у Барановича. <говорит> а Ксенс тогда прятался в это время, да, ксенз Шаплевич? Вот <говорит> так <говорит> же не было его тут. <говорит> <говорит> а вы сами лично встречались с ксензом Шаплевичем когда-нибудь? Почему нет? Ходили в школу у него? <говорит> ну, ходили. Молиться, да? А ну в школе, в школе он вас учил тоже? И на, в школе был на занятиях. Так что вопрос, бил он или не бил учеников, вот когда надо было наказать. Не ничего не Нет, не, потому ничего. что говорили, били даже не, тут. Не этого. Нет, все? Нет. Тогда Шепчен сходил, батюшка ходил. Угу. Вот. Шаплевич ходил, и все. А вы что помните с уроков его? Что-нибудь помните, как вы учились у него? Ой, я уже теперь, как я думаю, сколько а уже это годов это прошло. Ну. Ничего не в памяти не А кем вы работали? Я. Ну. Ну, тогда еще на хозяйстве, потом... Все на своем, да? Трактористом робил. А жена, когда ваша умерла? В 85 м году. 29 августа. Ясно. Сначала и бригадиром родил у колхозе уже колхоз организовал еще одно разу А потом пошел на, на занятия в МТС, на, на тракториста. Угу. Три месяца отходил. А то на тракторе родил. Понятно. А потом я жена уже померла. Это когда трагедия случилась, упала с воза, и хребетник поломала. Я уже с трактора уволился, уже не родил. Уже кончал в бригаде, в полеводстве, uh -huh. Зажирно сушил на таках. До пенсии, а потом уже пошла пенсии. Никуда не ходил. Uh -huh. На хозяйстве работал. Ну, да. понятно. А дети ваши где живут? В Баранович. Один шарик в, в Баранович, другие вот тут отдачу, когда меня нет. Uh -huh. А старший 49 -го года на Чукотке уже 40 год живет. Uh -huh. Приезжает сюда к вам на Чукотке? первый был летом. Да. Uh -huh. И как им там на Чукотке живется? Ну, я говорю, что хорошо. Он звонил перед Новым годом. 37 градусов мороза. За Да, понятно. А помните что-нибудь со встречи с Кинзом Шеплевичем? Его личные слова какие-нибудь слова? Не скажу это. Не, не помните не ничего, знаю, да? Не знаю.